Это произошло прошлым летом в теплый субботний день. Меня зовут Иван, живу я в городе Санкт-Петербурге, в обычном пятиэтажном доме, который называют Хрущевской, на самом последнем этаже. Живу один в однокомнатной квартире. Так вот, был обычный день. Я, как всегда делаю это в субботу, решил позаниматься спортом в обеденные часы, поотжиматься, потягать гирю и тому подобное. После занятий спортом я услышал звонок в дверь. Кто-то нажал на звонок и держал его, не отпуская. Об этом говорила меняющаяся музыка звонка, не успевающая толком доиграть до середины. Первая мысль, которая пришла мне в голову, что это, возможно, соседи снизу, пришли наезжать на меня за то, что я шумел, когда занимался спортом. Я подошел к двери квартиры, тихонечко открыл ее, подошел к входной двери и посмотрел в глазок. В момент, когда я наклонялся к глазку, я четко слышал шаги, а когда увидел пустую лестничную площадку, то услышал дыхание, как будто бы кто-то сделал выдох после глубокого вдоха. Этот звук донесся справа, где находилась дверь соседской квартиры. Мне тут же пришла в голову мысль, что это какой-нибудь продавец или еще кто-нибудь вроде него. Мол, позвонил в одну дверь, никто не открыл, а он резко к другой двери. Я все же остался наблюдать. В течение 5 минут никаких признаков присутствия кого-либо снаружи не было. Я подумал, что показалось, поэтому я пошел заниматься своими делами. Вечером в 19:00 я поехал на стрелку Васильевского острова, на сальса Open Air танцевать. Мероприятие проходило с 20 до 23, так что домой я вернулся где-то в 23:50. Когда я подошел к подъезду, то заметил, что дверь, а она была с домофоном, не до конца закрыта. Я зашел внутрь и запер ее, проверил это толчком руки. Убедившись, что дверь закрыта, я стал медленно подниматься на 5-й этаж. В этот день я очень много танцевал, подустал малость. Дойдя уже до 3-го этажа, за своей спиной я услышал вздох, аналогичный тому, что сегодня слышал, когда подходил к глазку. Обернувшись, я никого не обнаружил, но все же это заставило пойти мурашки по моей коже. Мне стало не по себе, и я перешел на бег. Добравшись до своей квартиры, я открыл входную дверь, пулей залетел внутрь, резко закрыв за собой дверь. Как только я повернул крючок замка, чтобы закрыть дверь, и раздался щелчок защелки, кто-то позвонил в дверь. Мне стало не по себе, ведь за мной никто не шел. Я посмотрел в глазок. Снова шаги, будто кто-то прячется вбок из поля зрения, и вздох. Я стоял так минут 5, но, как и днем, никаких признаков присутствия кого-либо на личной площадке не обнаружил. Время было уже полночь 10 минут. После